Ты, наверное, думаешь, что он уже забыл о тебе, что страница вашей истории перевернулась. Кажется, будто его дни текут своим чередом, как будто ничего и не было, и все ваши общие воспоминания канули в прошлое. Возможно, ты считаешь, что даже если когда, то он испытывал к тебе чувства, теперь они стали для него пустым звуком. Многие женщины ошибочно принимают молчание за равнодушие, а отстраненность за забвение, в то время как внешнее спокойствие воспринимается как знак того, что он все преодолел. Однако внутренний мир мужчины гораздо сложнее и глубже, чем может показаться на первый взгляд. Не всякая боль требует крика, и не каждое отсутствие означает, что чувства угасли. Мужчины могут не плакать в твоем присутствии, но в одиночестве дать волю слезам. Они могут заблокировать тебя в социальных сетях, но тайком продолжать искать твое имя. Они могут убеждать всех, что у них все в порядке, но каждый их пост, каждая пауза в разговоре, каждый наигранно веселый жест — это лишь маска, скрывающая неутихшую боль внутри. Мужская боль зачастую прячется за поведением, которое женскому взгляду кажется противоречивым или даже бессмысленным. На самом деле это всего лишь хитроумные щиты самозащиты. И когда мужчина переживает в тишине, он не кричит об этом, не делится в соцсетях и не пишет тебе. Ты заметишь это, только если действительно будешь внимательна. Это и есть главная разница между мужской и женской болью. Женщины склонны либо открыто выражать свои страдания, либо полностью подавлять их, тогда как мужчины создают более сложный, зашифрованный язык эмоций. Это словно секретное наречие, и они надеются, что кто-то чуткий сможет расшифровать их сигналы. Я расскажу о 7 тонких признаках, которые могут указывать на то, что он все еще переживает потерю, даже если никогда в этом не признается, будь то из-за гордости или потому, что ты давно ушла из его жизни и не услышишь его. Его тело, его аура и жесты уже говорят за него. Эти признаки не манипуляции и не игры, а настоящие проявления душевной правды. Когда сердце рвется высказаться, но разум не находит слов или смелости сделать это прямо. Начнем с первого признака. Он упоминает тебя, но не обращается напрямую. Если мужчина действительно закрыл эту главу, у него нет причины говорить о тебе, ни с тобой, ни с кем, либо еще. Ты становишься просто тенью в его памяти, эхом прошлого. Но если ты все еще причиняешь ему боль, если в душе что, то не утихло. Он будет вспоминать о тебе вскользь, избегая контакта, и это само по себе говорит о многом. Возможно, общая подруга проговорится, или ты услышишь, что он спрашивал о тебе. Может быть, он косвенно упомянет тебя в посте. И ты задаешься вопросом, почему он не напишет тебе напрямую, потому что он не может. Что-то внутри него останавливает его от этого шага. Сердце тянется к разговору, но разум запирает дверь на замок. Прямой контакт кажется ему слишком уязвимым, слишком обнажающим душу. Вот почему он выбирает обходные пути, чтобы держать тебя в своем эмоциональном пространстве. Когда мужчина еще испытывает к тебе чувства, даже если он их отрицает, он начинает раскрываться перед посторонними. Он делится воспоминаниями о том, что было, о том, что ранило, о твоих словах или поступках, и даже о том, чего ты не сделала. И если он так поступает, значит, внутри него все еще что-то горит. Это один из самых распространенных способов, как мужчины справляются с горем, проговаривая вслух то, что в душе не завершено. Ты остаешься частью его бесед, даже если он утверждает, что давно все пережил. Ему может быть нужна внешняя поддержка, чтобы разобраться в своих ощущениях. Когда он говорит о тебе с другими, это не просто болтовня. Это попытка осмыслить пережитое, найти ответы на вопросы, которые он сам не может сформулировать. В каждом таком разговоре он заново собирает историю, чтобы суметь двигаться дальше. Не воспринимай это как повод бежать к нему.
Ведь это как подтверждение того, что внутри он еще не обрел покой. А если ты уже выросла над этим, не нужно ничего выдавливать. Просто наблюдай. Боль, что звучит лишь намеком, часто оказывается самой тяжелой. Второй признак – он избегает личных встреч, но не перестает следить за тобой. Существует молчание, которое не имеет ничего общего с безразличием. Это щит самосохранения. Это тонкий механизм, с помощью которого мужчина, если его чувства к тебе не угасли, решает держаться на расстоянии, но при этом не в силах отвести от тебя глаз. Если ты то была неотъемлемой частью его мира, если оставила неизгладимый след в его душе, то наверняка уже распознала эту примету. Он может не начинать разговор, не стремиться к общению и не делать шагов к сближению. Однако, если вы окажетесь в одном месте, если ты пройдешь рядом, то почувствуешь его присутствие. Ты ощутишь, как он смотрит на тебя, даже если делает вид, что ты ему безразлична. Он избегает прямого взгляда, отводит глаза, поворачивается спиной, как только понимает, что ты можешь заметить его внимание. Но стоит тебе отвернуться, и он снова изучает тебя, запоминая каждую деталь, которую никогда не озвучит. Он будет размышлять о том, как ты одета, что говорила, с кем была, выглядела ли ты счастливой и не забыла ли ты его. И все это несмотря на клятвы, что он ничего не чувствует. Почему так? Потому что смотреть тебе в глаза – это как снова ощутить прилив эмоций, которые могут быть болезненными. Гордость, возможно, шепчет, что все бесполезно. Разум пытается защитить, но сердце все еще привязано. Поэтому он выбирает держаться на расстоянии, не как наказание, а как крепость, чтобы не рухнуть. Это тактика эмоционального выживания. Он ловит твой взгляд, потому что жаждет узнать, как у тебя дела, но сохраняет физическую дистанцию, зная, что близость может разрушить его барьер самозащиты. И именно здесь многие женщины ошибаются. Они интерпретируют эту отстраненность как безразличие, хотя правда куда сложнее. Тихая боль часто требует именно такой дистанции, чтобы не разлететься в щепки. А если ты внутри спокойно, как озеро в безветренную погоду, не провоцируешь его и не вынуждаешь к действиям, он это ощущает, и внутренний вихрь только усиливается. Ведь истинное эмоциональное освобождение не давит, оно просто существует, и этого достаточно. Замечая, как он обходит тебя стороной, словно опасный риф, но при этом краем глаза следит, не спеши за ним, не устраивай разбор палетов, не реагируй холодным игнором, будь просто собой, уравновешенной и уважительной, и в этом равновесии он уловит эхо тех чувств, что еще не отпустил. Твоя душевная твердость станет зеркалом, отражающим утрату, и, возможно, шанс на возвращение. Когда ты не впадаешь в истерику, не поддаешься на провокации ни молчанием, ни погоней, ты демонстрируешь ему свою зрелость, которую его сердце распознает и ценит, даже если гордость не позволяет это выразить. Переходим к третьей примете. Он разыгрывает чрезмерное счастье. Ты видишь его улыбки в социальных сетях, фотографии с искрящимся энтузиазмом, посты с вдохновляющими фразами вроде «все в жизни не просто так, я на первом месте или один», но в гармонии. Он активно выходит в свет с компанией, демонстрирует бурную активность, обновляет гардероб, пропускает мимо ушей твои обновления, и кажется, будто он давно оставил тебя в прошлом. Но под этой картинкой что? То не сходится. В каждом кадре сквозит натянутая энергия, улыбка, что больше напоминает сдавленный стон, чем искреннюю радость. Когда мужчина переживает в безмолвии, он не всегда тонет в меланхолии. Чаще он прячет ее под маской, убеждает себя, что все в порядке. И чтобы это сработало, ему важно, чтобы поверила ты. Каждый пост, каждая заметка, каждый намек не для случайных зрителей,
а для тебя одной. Если ты смотришь, он стремится убедить: вот как мне без тебя легко. Зачем? Потому что рана еще ноет, потому что искра не погасла, и потому что прямо сказать не выходит. Вот он и кричит без слов самым ярким способом, какой доступен: глянь, как я расцвел в одиночестве. Но за этим криком тайная мольба: заметь, пойми борьбу внутри, осознай, что связь не порвана. Тот, кто обрел покой, не нуждается в доказательствах. Исцелившийся не устраивает шоу. А тот, чья душа еще в осколках, опирается на внешний лоск, чтобы устоять. И вот ключевой момент — это не хитрая манипуляция. Это битва с самим собой. Спектакль «У меня все прекрасно» — единственный щит от боли, которую он пока не в силах ни понять, ни переварить. Осознав это, не спеши реагировать. Не втягивайся в обмен уколами и не парируй мне тоже на подъеме. Просто смотри со стороны. Если ты в ладу с собой, твое молчание перевешивает любой идеально отретушированный кадр. Истинная сила эмоций не жаждет подтверждений. Когда женщина видит, что за каждым никогда не было лучше таится сердце на пути к выздоровлению, она отвечает с сочувствием, а не из позиции уязвленного самолюбия. А теперь, милая, переходим к следующей примете. Примета 4. Он сам себе противоречит, взрывается без меры или злится ни с того ни с сего. Мужчина в душевном равновесии отвечает четко и последовательно, без лишних всплесков. Но тот, кто корчится внутри и не может выдать это наружу, позволяет эмоциям прорываться хаотично. Он может заблокировать тебя и тут же снять блок, написать и мгновенно раскаяться, игнорировать неделями, а потом отозваться колкостью или сарказмом, выкладывать завуалированные послания, вычеркивать из списка и снова добавлять. Ты в растерянности. Чего он добивается? Зачем эти качели? Ответ проще простого. Он жаждет стать равнодушным, но пока не получается. Он мечтает, чтобы ты исчезла из его жизни, но жаждет твоего взгляда. Старается выглядеть непоколебимой скалой, но внутренние бури все равно прорываются наружу. Это настоящая война в его душе. Разум громогласно требует забыть, а сердце тихо шепчет, что он еще не готов. В этой внутренней борьбе ты становишься полем битвы для всех его противоречий. Многие женщины воспринимают это как незрелость или каприз, но это не диагноз. Это всего лишь неумелая попытка пережить утрату чувств. Он ощущает свою хрупкость и не в силах признаться в этом, выражает ее в резких, непоследовательных вспышках, делая тебя мишенью не за твои ошибки, а потому что ты все еще занимаешь значительное место в его внутреннем мире. Что же делать? Не ввязывайся в эту борьбу, не отвечай на его выпады, не подливай масло в огонь, просто читай между строк, чтобы понять, что на самом деле происходит. Он страдает, но не знает, как поделиться этим, не разрушив себя. Если ты сохраняешь внутренний покой и осознаешь, что эти противоречия — это не удары, а эхо приглушенной боли, то нет необходимости отвечать. Достаточно быть спокойно присутствующей на расстоянии. Ведь когда женщина не тонет в мелодраме, а встречает все с ясностью души, она становится тем островком спокойствия, к которому он в глубине души все еще тянется. Твоя стойкость — это не холодная отстраненность, а мудрость сердца. Это понимание, что за каждым противоречивым поступком скрывается мужчина, борющийся сам с собой. И больше всего ему сейчас нужно не новая суматоха, а тихий, надежный уголок, где, возможно, он найдет себя заново. 5-я примета. Он публикует в соцсетях контент специально для твоего взгляда. Он может не писать тебе, не отвечать и даже уверять, что все пережил. Может быть, он где-то тебя заблокировал, но не везде. И вдруг поток заметок. Фотографии, где он выглядит великолепно. Песни с подтекстом.
цитаты, которые резонируют с вашей историей, посты, которые только ты сможешь расшифровать эмоционально. Ты задаешься вопросом: это для меня или мне кажется? Нет, не кажется. Когда мужчина тихо страдает от потери, но не решается на прямой шаг, социальные сети становятся его тайным каналом. Там он изливает все, что не может сказать вслух. Идеальное прикрытие. Это не тебе, просто так. Но вы оба знаете правду. Если бы он действительно не хотел, чтобы ты это увидела, не стал бы выставлять на всеобщее обозрение. Но выставляет, и ты смотришь, чувствуешь, а он, скорее всего, краем глаза следит за твоей реакцией, даже если это не проявляется лайком. Зачем? Чтобы ощутить. Ты еще не забыла, он все еще волнует тебя. Ты его замечаешь. При этом его эго в безопасности, он официально не лезет к тебе. Это пассивный танец чувств, но полный смысла. Что делать? Не кидайся в омут. Не спрашивай напрямую: это мне? Не давай понять, что попалась на удочку. Просто наблюдай. А если решишь возобновить связь, то только из внутреннего равновесия, не ради подтверждения собственной значимости. Ведь когда он показывает свое счастье, полное жизни, на самом деле надеется, ты увидишь. Это парадокс. Чем яростнее он доказывает независимость, тем яснее жаждет твоего одобрения, твоего взгляда, отклика, присутствия, пусть и издали. Теперь 6-я примета. Он блокирует тебя, потом разблокирует, исчезает и вдруг снова появляется. Однажды открываешь чат и видишь пустоту. Заблокировано, без скандала, без объяснений. Проходит время, и барьер падает. Ни слова извинения, ни намека, но его профиль снова на виду. Может, даже отреагирует на твой пост, будто ничего не было. Или просто висит в онлайне, молча, но ощутимо. Ты в недоумении. Зачем? Что это значит? Ответ не в действиях, а в боли, что их породило. Когда мужчина в безмолвном страдании не умеет справиться с ним, он хватается за контроль. Блок — это его щит, демонстрация силы, черта на песке. Но эмоции не унимаются. Когда буря в душе стихает, гнев сменяется тягой, а твое отсутствие начинает жечь, он возвращается. Не всегда словами, просто снимая запрет. И это уже послание. Не знаю, нужен ли ты мне снова, но отпустить до конца не могу. Такая двойственность — один из самых ярких маяков тихой муки. Исцелившийся не рубит нити еженедельно, чтобы потом вязать заново. Тот, кто еще в плену, мечется: забыть навсегда или сохранить нить. Что делать? Не устраивай сцен, не допытывайся, зачем блокировал, не мсти тем же. Просто пойми, он сбился с эмоционального курса, а ты, оставаясь в своем центре, не обязана скакать на этих каруселях. Держись твердо, спокойно, при себе. Ведь если ты единственная, кто не колышется, он это почувствует. В его хаосе ты станешь тем якорем стабильности, о котором сердце тайком вздыхает, пусть разум и упирается. Твоя неизменность в его буре, как маяк. Пока он бьется внутри, ты — тот оплот, что напоминает о вкусе мира. И даже если он не произносит слов, часть его души тоскует именно поэтому. Мы подходим к финалу. Сейчас я раскрою тебе последний, 7-й признак. Он не ищет тебя, но и не позволяет никому другому занять твое место в своей жизни. Он не пишет, не звонит, не умоляет вернуться. Возможно, ты думаешь, что он забыл о тебе, что он уже с кем, то другим, что его жизнь движется вперед. Но тихо и незаметно ему не удается по-настоящему сблизиться с кем, то новым. Дело не в отсутствии возможностей. Многие женщины, вероятно, интересуются им, но никто не пробуждает в нем того, что то разбудила ты. И это его тревожит. Он хочет двигаться дальше, ощутить свободу,
испытать что? То новое. Но каждый раз, когда он пытается, он невольно сравнивает, вспоминает и ощущает эхо прошлого. Он встречается с кем-то и чувствует пустоту, получает сообщение и отвечает без энтузиазма. Получает внимание, но оно его не трогает, потому что глубоко внутри есть уголок, который ты заняла, и он не в силах его заполнить. И в этом его трагедия. Ты этого не видишь, ведь он не говорит, не постит об этом в соцсетях и не обсуждает с друзьями. Он переживает это в тихие ночи, в пустых разговорах, в свиданиях, которые лишь тень того, что он чувствовал с тобой, в улыбке, лишенной тепла. Если мужчина не подпускает к себе никого, хотя уверяет, что все позади, то, скорее всего, потому что ты все еще живешь в нем. Его молчание, отстраненность и кажущаяся холодность – это не признаки забвения. Это знаки внутренней борьбы, которую ты не можешь увидеть, но которую он переживает каждый день, и никто этого не замечает. Это самая тихая и болезненная война. Хотеть идти дальше и не уметь. Хотеть влюбиться заново и все время сравнивать. Хотеть открыться и натыкаться на сердце, все еще наполненное твоими воспоминаниями. И самое тяжелое, никто не понимает, почему он просто не может продолжить, даже он сам. Теперь ты знаешь, просто потому, что он не пишет, не плачет по тебе и ничего не говорит, это не значит, что он ничего не чувствует. Есть тип мужчин, которые страдают в тишине. Не потому, что так хотят, а потому, что иначе не могут. Их боль не в слезах, а в противоречиях, в внезапных барьерах, в скрытых намеках в сторис, в взглядах, что ускользают, в отсутствии, которое тяжелее любых прощальных слов. Не путай тишину с равнодушием. Иногда самое громкое криком человека – это молчание, потому что он не знает, как отпустить тебя. Если это понимание помогло тебе разглядеть то, что раньше ускользало от глаз, если теперь ты понимаешь то, что никогда не звучало в словах, то помни, этот эмоциональный язык мы редко учим. Поделись этим знанием с теми, кто считает, что давно забыл, хотя внутри все еще ощущает сильнее, чем готов признать. И всегда помни, мужчина может перестать с тобой говорить, но если он все еще чувствует тебя, ты это рано или поздно заметишь.